всегда. Ну-ка, давайте вокруг елочки посмотрим, какие игрушки на ней висят. Посмотрим, да, Нюк? Давай посмотрим. За ручку. О, пойдемте посмотрим, какая красивая елочка. Новогодние елочки, зеленые елочки. Миха, идем сюда. Миха, идем. Идемте. Смотрите-ка, елочка у нас не горит. Она спит. Спит елочка. Надо ей какие-то волшебные слова сказать, стихотворение рассказать. Ян, расскажешь стихотворение елочки? Расскажи, Ян. Давай вместе. Давай, Ян. Расскажем стихотворение елочки. Давай. Вот наша елочка. Смотри. Светлая стоит. Вся наша елочка. Вся наша елочка огоньками горит. Ой, ребятки. А елочка что-то хочет мне сказать. Что она хочет сказать, елочка? Так, слушайте, Эрика идет. Превращение. Всем гостям на удивление. Покажите-ка, ребята, ходят, как несут зверята. На большой лесной лужайке весело играют зайки. Покажите мне, ребята, как же прыгают зайчата. Зачем прыгаем? Прыгаем. Снова. Прыгаем, Саша. Прыгаем, Миша. Саша, прыгаем, Саша. Прыгаем. Пока прыгаем. Прыг-стоп, прыг-стоп. Молодцы, молодец, Саша. Прыг-стоп, прыг-стоп. Прыгаем. Так, дальше. По лесочку шел медведь. Почему-то стал реветь. Почесал лениво лапу. Как же ходит косолапый. Пойдем, Марика, пошли. Слушай, да, слушай. Молодец, Саша. Рыжехвостая лисичка, очень хитрая сестричка. Хвостиком красиво машет. Ходит как лисичка наша. Пошли тебя, лисичка. Пошли, лисичка. Идем, Анюта, лисичка. Как лисичка ходит по городу. Серый волк сидит в лесу. Будет прячет голову. Зайцы прячется в лесок. Как же бегает волчок. Бежит. Правильно, Саша, молодец. Иду, давай показывай. Показывай его. Все вы дружно покружитесь и, ребята, Кружится и кружится. весело играли вы. Ай да детки, молодцы! Молодцы, детки. Идемте сюда поближе ко мне. Вон наш елочке понравился наш танец. Но она что-то почему-то не горит. Давайте подойдем к елочке и скажем: раз, два, три, елочка горит. Поворачиваемся к елочке все вместе. Раз, два, три, елочка горит. Ой, елочка загорелась, похлопайте. Молодцы. А давайте елочку потушим огонечки. Давайте подходите и дуем, дуем, дуем.
Сильнее дуем, сильнее дуем. Дуем, дуем. Еще сильнее. Оп. Потухли огонечки. Хотите, чтобы елочка еще зажглась, Саша? Хотите? Давайте похлопаем, чтобы елочка. Загорелась елочка. Ой, ребятки. Елочки очень весело, она приглашает деток тоже танцевать. Давайте-ка, пойдемте. Возле елочки гуляют малышика. Пошли, пошли. Пошли, пошли, пошли. На ножки поднимают и танцуют от души. Пригласить, в путь дорогу позвать. Вот куда он покатится, туда мы и пойдем, да? Ну-ка, Снежок, катись, катись, катись. О, домик прикатился, Снежок. Мой домик прикатился. Давайте постучим. Постучим? Стучите. Кто там? Ой, здравствуйте, а вы кто? Я Снегурочка, внучка Деда Мороза. А вы кто? Кто вы? А мы ребятки из группы «Малинка». У нас новогодний праздник. Ой, какой молодец, Снежок вас привел ко мне. Какой молодец. Я очень люблю веселиться и рада гостям. Будем с вами танцевать? А как же? Пойдемте, берите погремушки. Берите погремушки. Пойдемте скорее. За погремушками. Держите. Держите погремушки. Берем погремушки, пойдемте. Берите погремушки. А ну дайте погремушки. Кого нет? Пошли, пойдемте погремушкой. Берем погремушки и пойдем. Они вот сюда. Так. У всех погремушки, идем сюда.
Несите погремушки в корзину. Несите, Анют. Клади сюда. Клади. Вот, несите погремушки. Какие молодцы. Как здорово ваши погремушечки звенели. Саш, неси сюда погремушку, Нихай. Ну, все, Саша, давай погремушку, Саша. Все, дай погремушки. А где у нас волшебный снежок? Давай сюда волшебный снежок, сюда у нас еще проводят. Ой, он волшебный снежок, куда же он покатится? Вот, посмотрим. Кто это, ребята, кто это? Ой, кто это? Кто это? Кто это, Саша? Яночка, кто это? Ежик? Да, Я ежик невезучий, очень колючий. Пришел к ребяткам на праздник. И хочу знать, что такое Новый год. Не грусти, ежик, оставайся с нами на празднике. Да. Тебе здесь грустить не придется. А как вы думаете, с кем я из леса пришел? Я пришел с своими друзьями-зайчатами. Снегурочка, хочешь посмотреть, как у нас зайки танцуют? Зайка, покажите, как вы танцуете. Пойдемте. Пойдемте на стульчики. Зайки, Снежинки. вставайте, снежинки, садитесь. Пойдемте, Снежинки. Ой, а что у нас три зайчика? Садитесь, Пойдем. Садитесь. Какие молодцы. Ой, молодцы какие. Хвостиком виляют. На полянке зайки танцевали, зайки танцевали, зайки танцевали. Молодцы, ваши Ушками качали, ушками качали, да. Ушки, Саша, где ушки, Макар? Где ушки у вас? Зайка, где? Ушками качали, да. На полянке зайки танцевали, танцевали, зайки танцевали. Красиво лапки выставляли, Где наши лапки? Как вы не знаете, зайки? Ой, молодцы, какие зайки. Мне очень понравился ваш танец. И ежику понравился. И в знак этого ежик. Погладьте меня. Ой, а мы боимся. А он не колючий, Снегурочка? Нет, он Новый год очень добрый стал, спрятал свои колючки. Пойдемте погладим. Потрогайте, не колючий? Да. Ну, потрогай, Саша, Он не ежик колючий? зимой спит. Нет, не колется. Зимой спит, но у него там шубка под колючками. Он Нет, он пришел не к нам колючий, он добрый. узнать, что такое Новый год. Ежик, а тебе на улице не холодно? Нету. Скоро в норку спрячется, у него под колючками мех. Мех не холодно. Спит он зимой, но скоро в норку Еще залезет, снежинки потанцует. стараются, чтобы ежик не замерз. Пойдемте, зайчик. Пойдемте снежинки покажем, согреем ежика. Идемте, входите. Вот так, поворачиваемся к елочке, смотрим на елочку. Позвайте. Идем, Анюта. Побежали,
Снегурочка, мы для тебя сегодня и пели, и танцевали, и хороводы водили. Нам так весело было с тобой. И мы хотим подарки получить. Ты не забыла про подарки? Да нет, конечно же, я не забыла про подарки. А поможет мне в этом снежок. Волшебный снежок. Если его под елку... Садитесь на стульчики, ребят. Садитесь, чтобы вам всем было видно. Какой золотую. Идем снегурочку. Снег. Ну, давай. Лед. Чудеса под Новый год. Ты, снежок, покатись и в подарки превратись. Ой, ну-ка. Посмотрю-ка я, что здесь у нас сейчас. Пойдем посмотрим. Да, только один подарочек у нас. Нет, не хотите сюда. Только один подарочек. Вот это да, волшебство. А нас же много, да? Тогда я продолжаю колдовать. А вы нас Быстрее на стульчик. продолжаю колдовать и прошу не помешать. Раз, два, три, снежок, подарки подари. Вот они, подарки для всех. Сколько же их много. Ой, помочь тебе, Снегурочка? Скорее, ребята, помешайте. Держи. Снегурь, держи. Что говорит Снегурочке? Что говорит Снегурочке? Ай, спасибо. Вот, держи. Снегурочка, вставай. Держи скорее подарочек. Саша, держи подарок. Держи скорее. Огромный мешок под подарок. Держи. Садись на стульчик. Девочка, держи, что говорим? Пожалуйста. Держи, Саша, подарок. Вот сколько минут. Спасибо! Ой, спасибо тебе, Снегурочка! Спасибо, ребятки, все за Ну праздник! что, друзья, пора прощаться. Поздравляю от души. Веселитесь, малыши. Пока, ребят, до свидания. Давайте, Машите пока. Машите, До свидания. до свидания!